О! Фу. Ну, кошка без рыбы, значит, не останется. Ну что, друзья, всех приветствую. Ну вот мы, короче, снова в эфире. 1 апреля. 1 апреля сегодня. Открываем сезон. А все потому, что 4 декабря поехали на рыбалку. В субботу на 3 дня, как обычно. И на Кольцевой нам в жопу, короче, засадил КамАЗ-самосвал. Мамонт. И 3 с лишним месяца по ОСАГО в Евроавто чинили нам машину. Там задняя часть под замену полностью. На передний бампер, там крыло. В общем, нормально так. Значит, позавчера забрал машину. Вчера маленько там ее подшаманил под себя. Ну и сегодня решили вот хотя бы на денек душу отвести. Главное не рыбы, так костерочек сделаем, чайку попить. В общем, погода такая. Вообще на +3 рассчитывал. У нас тут с утра -10, днем +2 вроде, 2 метра в секунду ветер. Ну, солнышко зато. Короче, кайфово. Не знаю, как рыба будет. Но что-то он один клюнул и все. В общем, мы находимся на озере Волуярви. Недалеко, как говорится, от дома. Тут буквально 50 с копейками километров. Решили далеко не ехать. Здесь мы ни разу не были. Ну, говорят, такая окунь. Ну и плотва есть здесь, налим и щука. Ну, короче, рыба вроде как всякая есть. И глубины даже ямы есть. Как до 8 или 10 метров. А так в среднем 3-4 метра. Ну, здесь вот у нас чуть больше метра. Ну, от берега метров 20, наверное. Значит, в одном месте прям дорога есть, подъезд. Ну, асфальт. Что у меня маленький. Вот, ну там не хотел. Хотелось в лесочек сюда забраться, подальше от дороги. Хоть дорога такая, она не оживленная, но все равно. Вот. Тут еще одно местечко есть. Дороженка есть, подъезд, но сейчас его нет. Сейчас снега, короче, утоптанного по пояс. Сначала было, думал на машине сунуться. Потом посмотрел, не думаю, пойдем пешком, здесь буквально полкилометра от трассы. В общем, вот удочку себе новую купил. Такую же, как была у меня, но подлиннее. Не было двух, короче, этих 2 колена. Просто такую взять. А ту же не он отдал. Эта удочка удобна, когда ты, ну, стоя ловишь. Толще малеха. Оба, дайте отдай. В общем, забыли о парыше с мотылем. 2 раза еще утром вспомнил. Надо взять из холодильника. И в итоге приехали собираться, а его нет уже. Ну, будем на блесну, значит, ловить. Благо, что вроде что-то клюет. Хотя на мотыля, может, было бы лучше. Хотя мороз. Что-то, бля. На морозе, конечно, на мормышку не особо комфортно. Может, днем-то и было бы, может, на солнышке. Вот. Перчаточки неопреновые на Алиэкспресс заказал. Недорогие, кстати. Бля, у них кайфово, тепло. И они такие, ну, нормальные. Мягкие. Попробуем балансирчик.
Балансирчик. Опа. Ух ты! Сразу поклевка. Хрена себе. Еще и заглотил. Тройник весь. Ну, что, один был? Что, друзья, время 9 утра, пора пообедать. Решили мы, короче. Мы ж не за рыбой приехали. Половина рыбки хватит. Поймали, да, там десятка, наверное. 3. 2. 2,5, может. Ну, конечно, да, что-то сначала уже потолще, потом вообще вот такие. Балансир бьет, блесну большую бьет, все, иногда. Поставил маленькую, на нее, ну, не особо, но как бы клевает. Ну, не так, чтобы очень. Мы решили, что нам рыба пока не нужна. О, у нас сало есть. Шпик по-домашнему. Сейчас попробуем зажарить его. Я уже бутерброд уточила. Как за голодного севера. Оба. Сколько времени? 5 месяцев без рыбалки, поэтому Наскучались. надо срочно костер, чай, что-нибудь пожарить на костерке. Дрова здесь, конечно, так себе. Гниловатые в основном. Там вот шалашка какая-то. Никому-то не лень было строить такую. Лесочки. Народ больше кроме нас нету. Сегодня пятница, в принципе. Так, что у нас? О. Фиг. Оба. Кто там еще? Какой-то шпик дешевый. 50 рублей. Ну, на вид вроде ничего. Говорят, и вкусный. Опа. Ням-ням будет сейчас. За шпик. Ой, смотри, какая прелесть. Не хочешь такой? В общем, мы сегодня забыли все, что можно только забыть. Мы же за рыбой едем. Даже под пульт, под камеру. Ремень забыл в машине. Парыша забыли, мотыля забыли. Тряпки забыл я. А ручку для шуруповерта в машине забыл. Даже не вспомнил, не подумал про нее. Потому что не люблю на один день вот так ездить. Когда не знаешь, что схватить. Обычно все лежит там на своих местах.
На 2 ночи едешь. Покидал все в машину и поехал. Знаешь, какой тупырка. Деликатесы. Оба. Ай. Горело чуть. Да. Хорошечно. Хватит? Мало. За половинку. М? Яичница с колбаской. Я уже заточила. О. Апрель месяц, птички не поют. Замерзли, наверное. Что апрель месяца у нас еще Солнышко, морозы стоят. солнышко прячется, сразу так зябко становится. Да, вот ушли с этого солнца и уже лесочки так. Ну, ветер разгонял, был бы ветер вообще дубочиному. Ну, ладно. Хоть хлеб остался. Ай. Ой-ой-ой. Ну, так еще сделать. Калорий побольше. Что такое дома не получает чай? Рыба. Ладога, финский он в этом году на финском. Прям в городе, в районе Казакова. Леща дерут там. Короче, клюет. Там костра нет. Но народу караул. Там, не знаю, друг друга на головах сидят. Ну, вот. Половил бы так, конечно. О, как надо. И бог с ним, с рыбой. Там костра нет такого. Не, ну если там, может быть, рядом жил бы, можно было б разочек сходить. Ну вот. Ехать там туда. Да. Неотрадное в этом году так. Что там такое? Да, полигон, наверное, стреляют. Ой, хорошечно, конечно. Как машинки не гудели. Вроде полкилометра. А слышно. Слышно вот там даже. Туда вообще километра 2, наверное. В общем, мы по второму кругу. Чайку подогрели. О, блин. Еще и сальца с хлебцем. Ай. Заточить. Ай, ай-ай. О. О, костер у нас практически потух. Вроде сухих подкинули и вроде те загорелись. Так, вот тепленько, хорошо. Это гамбургер. Русский гамбургер с костра. Це сальце. Я туда огурчик бы соленый тоже. Не, ну ничего, шпик такой. За 50 рублей. Если там окунь, наверное, проголодался, пойдем его хапать. Тоже здесь попробуем, да, сначала. Ну, как я понял,
Я почитал в интернете, что есть по первому льду как бы нормально клюет. А потом типа не клюет. Народ-то едет. У нас бывает, что и так не клюет. Ни одного пешка за день. Нет, мы уже поймали, что ли. Поэтому в любом случае с рыбой, и с костром, и с чайком. С хорошей погодой. С хорошим настроением. Конечно, добрались до природы. 1 апреля. Коты нам не Да простят, чего? что мы их не взяли. На один день не пришлось не брать кошмариков. Троечка. 3 кг, в общем-то, хапанули. Ну, не, ну, нормально вроде. Хоть и мелкий, конечно. Ну так сказать, как бы. Сначала пришли, вроде как начал клевать, потом вроде как перестал. Как солнышко спрятано. Потом вроде опять как-то пару-тройку лунок. Причем чистые лунки, не затемненные, на них лучше клевал. Потом что-то вообще стало плохо, как солнышко сушилось. Прохладнее стало. И решили мы пойти покайфовать у костерка. Тушеночки сейчас пожарим. Подогреем, точнее, чайку. Вот такие дела. 3 килограмма. Ну, нормально, мелочь. 3 килограмма это уже, считай, Хорошо. хапанули. Я считаю, не На Ладоге он по 7 штук ловит. Не напрягаясь. Правда, килограммовых. Сейчас дня. Вот еще мужик пришел, говорит, здесь такие по 100-150 грамм есть пушки. Вот. Ну, сегодня вообще, ну, совсем. Некоторые сблеснул прям. Сколько их сорвалось, куча по грибам. Мелковат, конечно. Плотва, говорит, по весне, а зимой вроде не ловил, говорит. По весне можно половить. Ну, дядя сказал, не подъедешь. Сказал, здесь даже квадрик утонул. О, миллион калорий. Ай. Миллион лет не ела эту шинку. Все, закончили мы рыбалку, время 2:30. В общем, после второго обеда прямо здесь стали ловить, возле, где костер делали. И то же самое клюет, правда, такой. Вот, не знаю, сколько там поймали, сейчас взвесим, все вместе. Вот, ну и вот луночку пробурил там, где заходили, ну, буквально 100 метров от того, где мы последний раз словили. И нифига не клюет.
Так что хрен его знает. Значит, он все-таки не везде. Я думал, здесь везде это мелочь. 3200? Там снег прилип, наверное. 3 840. Да ладно, тебе килограммчика не хватило, 200 грамм. 800 грамм, короче. Ну, сколько, за полчаса, наверное. Считай. Да, у нас. Я один. Как сказать, поклевывает, конечно. Ну, совсем уже. Ну, столько же убежало, они то загребут, туда лед зацепится. Открытие сезона удалось на В славу. общем, кошки поймали. В общем-то, вот так вот. Ну, конечно, машины все равно гудят слышно, и это не очень приятно. Погода шикарная. Все загорели. В общем, дорожа сгорела. То, что хотели, то получили. Ничего и рыбки поймали. Да. Так что все, мы сейчас собираемся и двигаем к машине.